Здорово, чушпан. Господи, что ты на себя напялил? Это стиль пацана. Это стиль бомжа, 100 одежек и все без застежек. Алло. Маклуха, выходи, мы с Немо у тебя уже под домом. Я вас вижу, выдвигаюсь. Одежда погоняла. Ты что, сериала насмотрелся? Ага, а теперь идем писать с пацанами свою историю слова пацана «Кровь на асфальте». В вашем случае это будет не кровь на асфальте, а черкаш на подгузнике. Не разговаривай так, я теперь пацан, и я теперь с улицы. Ну пойдем, я тебе покажу, что тебя ждет. В лучшем случае вот это. Эх, как птичка, запертый в клетке. В худшем